Пытались наши властья здесь, в Харьковской области, указать об этих э, юридических правонарушениях. Были встречи, люди, вы просили и настаивали э, такую акцию провести даже в начале января. Мы пытались найти какое-то решение этого вопроса, как здесь, на месте, так и в Верховной, в Верховной Раде. Поэтому на этапе подготовки этого мероприятия были проведены множество встреч как среди чернобыльцев, инициаторов мероприятия, так и руководителей общественных организаций. Совместно пришли к единому мнению по просьбе членов организации, сторонников организации и просто инициативных чернобыльцев. Сегодня здесь, значит, это наше мирное забрание, которое сегодняшним днем, я думаю, не закончится. Оно может быть приостановлено. Это разрешено теми правами, которые предоставлены нам, как громадянам Украины, как чернобыльцам. И мы знаем свои конституционные права.